Доброго времени суток, подписчики и гости моего канала. Всех вас приветствую. И на данный момент у меня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что же у нас стучит, гремит и на пороге стоит. Сейчас несколько карт о вас, мои хорошие. Какая вы вот на данный момент или, мальчики, девочки, без разницы. Чтобы вот, если ваша характеристика подойдет, значит расклад ваш. Сейчас просто несколько слов о вас. Так, вы на данный момент. Четверка жезлов. Довольно стабильный вы человек по жизни. Семерочка жезлов и активная. И четверка кубков. Ну, что я вам хочу сказать, девочки. Вы сейчас активно защищаете свою территорию. Да, у вас на сердце есть тоска, у вас на сердце есть переживания, у вас на сердце есть рана, девочки, которая еще не зажила. Из-за этой раны вы, возможно, не видите сейчас вокруг себя каких-то возможностей, которые есть, девчоночки. Ну вот не видите вы этих возможностей по одной простой причине, потому что, кто-то сидит в вашем сердце, который, и сердечко вашей девочки болит. Четверка жезлов говорит о том, что да, возможно, у вас есть и мужчина. Однозначно у вас есть дом, у вас, скорее всего, есть дети. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. И верхом. Кстати, ваши отношения с каким-то человеком девочки, могли треснуть из-за тайной женщины. То есть в вашей жизни появилась, у вашего мужчины, в его жизни, появилась тайная женщина, которая, собственно говоря, и разрушила, мои хорошие, вот как бы ваши отношения, вот, и, скорее всего, это ваш муж. Тяжело, скажем так. Тяжело, девчоночки, душа болит. Может быть, вы еще и полностью и не разошлись с ним, хотя, скорее всего, девчонки уже и полностью разошлись. Но все идет к тому, что вы можете потерять своего мужчину. Вот поэтому именно на душе и тяжело, и поэтому на душе и сердце как бы сердечко болит, и депрессия, девочки мои хорошие. Но при всем при этом вы не падаете духом, при всем при этом вы как бы активны, вы вообще активный человек по жизни. То есть руки не опускайте, вы везде, в любой ситуации выход найдете. И также активно защищаете свою территорию. То есть, если это война с мужем, то вы очень активные, не подходи, я обиделась. Если вы на работе, то вы тоже, девочки, очень активный человек, такой социальный, очень социально активный человек. Человек, который все время в каких-то делах, все время так, мне надо и то сделать, и то сделать, и туда поехать, и туда поехать. Вот такая вы натура. Активная, красивая, смелая, девочки. Это все про вас. Так, что еще о вас нужно знать? Что еще о вас на данный момент нужно знать? Пятерка мечей, девчоночки. Десятка жезлов. Как вы не пытаетесь показаться, что я вся такая, и восьмерка жезлов. Как вы не пытаетесь показать себя, вы есть такая активная, все, но все равно на душе вы все равно, девчоночки, ждете этого человека, ждете сообщения от него, ждете, может быть, позвонит, может быть, напишет, может быть, проявится. Все равно здесь режим ожидания сообщения от этого человека у вас есть. Хотя человек агрессивненький к вам, человек закрытый от вас, тяжесть в этих отношениях есть, но все равно вот этот режим ожидания, он однозначно здесь присутствует. Все равно вы ждете, все равно вы надеетесь, что вот кто-то к вам позвонит, напишет и объявится. Вот такая здесь история. Что у вас с деньгами, девочки? Императрица, вот вы, мои хорошие, собственно говоря, вышли.
Вы самодостаточный человек. Даже если у вас этих денег сейчас нет, они у вас будут. Я даже не сомневаюсь, потому что императрица в любой сложной моменте всегда найдет выход. Вот вы та самая императрица, которая всегда найдет выход в самых-самых сложных моментов жизни. Вот вы тот самый человек. Так что у вас однозначно все будет великолепно. У вас однозначно все будет хорошо. Так, хорошо. Поехали дальше. Так. Ну, давайте посмотрим. Если вы себя сейчас узнали при диагностике, стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте. Так. Сейчас так выложим. Стучит. Стучит это то, что будет, ну, немножечко подальше. Гремит то, что гораздо ближе уже ситуация какая-то. И на пороге стоит это то, что вот-вот-вот в вашу жизнь прям постучится буквально в ближайшие несколько дней. Вот буквально вот сегодня, завтра вот постучится к вам на порог. Хорошо, ну что, поехали. Что к вам стучит? О, девочки, дождетесь, мои хорошие. Смотрите, десятка пентаклей, выход с повешенного и рыцарь пентаклей. Для тех девочек, которые ждут наконец-то, что ваш прекрасный принц насидится и решит к вам и двигаться, вот вы дождетесь. То есть выход с повешенного и наконец-то движение в вашу сторону. Но опять же, рыцарь пентаклей, девчоночки, как же он вас, сука, извините за мой французский, будет медленно идти. Ну что вы за мужчину выбрали? Что ж он у вас такой медлительный? Скажите мне, пожалуйста. Ну, то есть здесь, девчоночки, действительно будет появление человека с вашей семьи. Кстати, это не обязательно ваш там любимый человек. У каждого тут своя ситуация. Допустим, здесь может быть и сын, здесь может быть и мать, родители, дочка, всех кто угодно, но которые давно к вам не приезжали. Вот люди, которые вот давно не приезжали к вам, вы с этими людьми, с этими человеками, с этими людьми не общались, но это именно родственники, родственные кровные связи. Поэтому не обязательно это, кстати говоря, и мужчина. Может быть, конечно, это ваш мужчина, с которым у вас официальный брак, но где-то там ваш мужчина шляется, и вот он наконец придет. Также это очень похоже, что это, возможно, приедут какие-то родственники. Дети, дальние родственники, близкие родственники. Ну вот как-то они очень уж медленно к вам двигаются. Но приедут. Здесь однозначно приезд родственников каких-то или близкого человека. Хорошо. Что этот приезд вам принесет? Что вот это появление этих родственников вам принесет? Будете вы счастливы встречать своих, ну, вот этих вот родственников или все-таки не очень? Давайте посмотрим, что вам принесет эти родственники. Ну, Иерофант, девчоночки, верховный жрец, вернее, здесь. Ну-ка, как Иерофант. И Луна. Угу. И туз жезлов. Кстати говоря, вот эти вот родственники, которые к вам приедут, или же это ваш мужчина, или дети, они вам откроют какой-то секрет, я бы так сказала. То есть та ситуация, потому что Луна изначально перевернутая вышла, та ситуация, которая от вас была долгое время скрыта, вот эти люди, они вам откроют какой-то секрет, и вы узнаете о каком-то вот, о каком-то секрете, девчоночки. На самом деле здесь вот довольно такая ситуация для вас будет, судьбоносная. Такое впечатление, что после вот этой информации, о которой вы узнаете, у вас как откроются дороги, как откроются какие-то возможности. То есть я могу сказать, что вы будете немножко в шоке от этой ситуации. Что тут за ситуация вообще такая?
Паш кубков. Но это может означать и правосудие. Это может ситуация связана быть или с детьми, или же, конечно, с вашим суженым ряженым. Но как что-то тут вы узнаете, я так скажу, о какой-то агрессии какого-то человека, какие-то каком-то таком глупом поступке узнаете, что вот кто-то глупо очень повел себя, вот вы будете немножечко в шоке, но факт то, что впоследствии это вам много как бы объяснит и много, ну, все станет по своим местам. То есть реально вот откроются какие-то, ну, после этого откроются какие-то даже для вас возможности. Или же вы скажете, а, все, поняла, я теперь, ну, что тут произошло, мне теперь все ясно, почему эта ситуация именно вот так развернулась. Вот такая здесь история. Так, ну посмотрим, как у вас это проиграется, девчоночки. Давайте теперь посмотрим. Гремит. Это то, что будет, вот, ну, я думаю, где-то в течение недели-полторы это уже сбудется. Давайте посмотрим. Гремит. Ох тышка. Мгм. Ну, собственно говоря, вы здесь, моя хорошая императрица. Пятерочка мечей, девчоночки. И рыцарь кубков. Мгм. Так, ну чё? Ну, здесь будет проявление какого-то рыцаря кубков к вам. И вы как бы этому проявлению не будете рады, я вам так скажу. Ну, а ну сейчас хочу открыть немножечко. Или же может быть конфликт с этим человеком, умеренность, девятка жезлов, девочки, и король жезлов собственной персоной. И туз пентаклей. Ну, смотрите, девчоночки, могу сказать, у вас здесь будет какая-то стычка, мои хорошие, с королем жезлов. Человек, который уже давно, девочки, давно, вы уже с этим человеком довольно давно не общаетесь. Ну вот здесь, если здесь вот именно семейные узы, родственники, кровные там родственники, то вот здесь вот как раз показывают нас вот такого жезлового короля, который когда-то проявлялся к вам покупкам, то есть с чувствами, с эмоциями. И вот у вас будет какое-то общение с этим человеком. Человек от вас закрытый, а что хочет? Такое впечатление, что он к вам прям домой явится, девочки. А что ему надо? Шестерка пентаклей, смотрите. Давайте еще одну карту тогда. И карта иллюзий переворачивается. Ну, смотрите, девчоночки. Здесь действительно может быть мужчины с прошлого появления, которые даже, возможно, проявят желание как-то вам помочь. Или же у вас попросит помощи. Здесь или так, девчоночки. Или он у вас попросит помощи, или действительно придет с желанием вам помочь. Хотя этот человек уже довольно продолжительное время с вами не контактирует, потому что у вас с ним какие-то очень такие серьезные были разногласия, и ну как бы сейчас на данный момент человек как бы с вами не общается. Вот такой человек появится в вашей жизни. Что еще он вам принесет, этот человек? О, девочки, двойка кубков. Вы нормально? Скажите, да? То есть сначала появится с желанием вам чем-то помочь, все-таки, ну или же у вас попросит помощи. Но я, конечно, больше склоняюсь к тому, что все-таки он проявится с желанием вам чем-то помочь. Сначала он проявится с желанием вам чем-то помочь, а потом, девчоночки, очень-очень все быстро переиграется, и мужчина вот начнет проявляться к вам с чувствами. Так что здесь вот такая история. Обрадует ли вас или нет, но здесь действительно проявление мужчины сначала как карта помощи, а давай я тебе помогу, а давай я тебя подвезу, а давай я там тебе сумки донесу. Но здесь может быть все что угодно. Ну и потом, в принципе, очень быстро этот мужчина проявится уже как любящий человек, то есть будет проявляться к вам с чувствами. Так,
Хорошо. Ну, нормально. Тут родственники, тут любимый человек. А что же у вас на пороге стоит, девчоночки? О, смотрите, девочки. 4 жезлов, верховная жрица и 10 мечей. Жезлов, девчоночки, простите, 10 жезлов. Так, ну что я вам хочу сказать по этим картам? Так, что же тут у нас такое? А ну дайте, я сейчас хочу верховную жрицу открыть. 6 мечей на верховную жрицу падает. И 7 пентаклей. И 3 пентаклей. Угу. И 5 кубков. Ну, смотрите, девочки, на пороге стоит какие-то события, что-то вы, девочки, откроете какую-то тайну. Верховная жрица. Возможно, я вам так скажу, вот эта новость вам не очень понравится, вот честно. Вот как-то вы из-за нее так подрастроитесь. То ли вы узнаете о переезде какого-то человека куда-то, вот что-то такое. То ли вы узнаете о каком-то, ну, каком-то конфликте каких-то людей, но вам от этой новости будет тяжело. Вот вам от этой новости будет некомфортно, девчоночки. То есть, ну, тяжело на сердце будет. Хотя впоследствии, я думаю, что все тут, да, обнулится. Вы узнаете о какой-то, девочки, вы узнаете о какой-то ситуации, королева кубков. Не знаю, девочки, то ли что-то вам расскажут за кого-то. Что кто-то там куда-то переехал, кто-то с кем-то там разъехался, какая-то ситуация обнулилась. Но она, я не могу сказать, что она вас прям вот разобьет, там вы будете расстроены и все такое. Нет, но она вас как-то вот подрастроит, эта ситуация. Но все равно вот вы узнаете какое-то событие, что кто-то с кем-то там разошелся, кто-то кого-то бросил, кто-то кому-то ушел. Эта ситуация вас как бы будет касаться, может быть, косвенно, а может быть, вообще не будет касаться. Потому что вы-то кубковая королева. Может быть, кстати говоря, если у вашего мужчины есть тайная женщина, я знаю, что у меня есть такие ситуации, может быть, вы узнаете, что ваш мужчина разошелся с этой тайной женщиной. Такая здесь история тоже может быть. Ну, в общем-то, что-то здесь такое. И вы как бы для себя, вот, знаете, откроете такую новость. Вам кто-то это расскажет, что кто-то переехал, кто-то уехал, кто-то разъехался. Вот это вот у вас вот, прям вот на пороге стоит такая новость. Но почему она вас немножечко расстроит? Да, то с мечей. Тут реально кто-то с кем-то вот разбежится. Да, разъедутся девочки, кто-то с кем-то разъедется, точно. И, кстати, ну для вас эта новость будет довольно позитивная, потому что там будет остановка отношений, а у вас тут колесница, туз кубков и королева кубков, а у вас тут наоборот будет движение. Так что я не думаю, что вас это прям очень сильно так расстроит, прям очень сильно вас так разобьет. Нет, все-таки нет, девчоночки. Все-таки вот вы что-то как-то так подрастроитесь, но в принципе для вас это будет новость позитивная. Вот такая у нас здесь информация сегодня, девчоночки. Ну, посмотрим, как. Отпишитесь, пожалуйста, как, для кого эта информация проигрывается. Король Пентаклей. Ну, я вам хочу сказать так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Скучно вам, девчоночки, однозначно не будет. Вот тут я вам хочу сказать точно. Скучно, мои любимые, вам не будет точно. Довольно насыщенное время у вас сейчас предстоит. Такой получился расклад. Девчоночки, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Я вас всех очень люблю и от всей души желаю вам удачи, успехов и, конечно же, отличного настроения и здоровья и еще раз здоровья. Все, пока-пока, до новых встреч!